Рецепт торта на 2 месяца моей дочки заказывали? Нет? А придется сохранить, чтобы порадовать своих близких простым, но очень вкусным тортиком с символичным названием «Молочная девочка». Для торта мы будем печь не бисквиты, а коржи на сгущенном молоке. Для этого смешиваем несколько простых и доступных ингредиентов, с помощью кольца формируем круги на пергаменте и выпекаем. Коржи быстро остывают, поэтому торт можно собирать сразу, но у меня есть ребенок, поэтому сразу не вышло. Время появилось только на следующий день. Для крема смешиваем творожный сыр, сливки, сгущенку и взбиваем. Собирать торт лучше в кольце, но я тороплюсь, поэтому и так сойдет. Крем чередуем с бисквитами, отправляем в холодильник на ночь, а утром выравниваем. Рецепт крема оставила в описании. А дальше самая приятная часть – дегустация. А если хочешь еще простых рецептов тортов, welcome в мой блог.